Итак, я так же, как и вы, искал в Ютубе и в интернете, как же сделать огнеупорную смесь, или он же там раствор для печи, который выдерживает высокие температуры. Ну, я использовал для затирки швов. И еще я заменял вот здесь вот эту штуку. Ну, здесь стоял Шуберт, это задвижка, я ее нафиг выкинул, купил такую обыкновенную трубу с отверстием. Вот эта смесь, о которой я хочу рассказать. Значит, вот возьмем шпателем, будем чухать, и как видите, она довольно крепкая. Не сыпется. Здесь я мыл губкой, ну, как затирку плитки делал. В общем, смотрел в Ютубе, там рассказывали о том, что нужно взять пепел, еще что-то, какие-то ингредиенты смешать с пеплом. В итоге, что сделал я? Я поехал в магазин строительный и купил печную смесь. В моем случае она называется «Огонек». Но это не важно, как она называется. Важно то, что она вот 1000 градусов выдерживает. И она не стоит огромных денег. Значит, здесь температура очень большая у этой штуки. Я уже проводил наблюдение. Ничего с ней не происходит. То есть это специальная смесь печная. Приблизительно 5 килограмм мешочек вышел, сейчас придумаю, 3 бакса. 3 бакса, 3 доллара. Вот, и я ее для того, чтобы она была вот такая крепкая, как камень, то есть ничего тут даже шпателем не содрешь. Я ее разводил не водой, а грунтовкой. Ничего не трескает, ничего не сыпется. А также дверцы вот эти сажал, переделывал. Тоже они полностью выпали. Я их просто вот так вот на эту смесь как бы посадил. И они ничего держатся. В общем, не ломайте себе голову. Купите огнеупорную смесь или печную смесь, и все будет просто. Потому что, ну, я не знаю, как там эта смесь, которая делается из пепла, глины и еще чего-то, как она на практике. Здесь была раньше какая-то смесь. Она вся повысыпалась. Домик этот я недавно купил. Я тут не знаю, кто тут жил даже. И соседи сказали, что здесь это использовалась специальная смесь, которая делалась из глины и еще каких-то там ингредиентов. Какой-то там волшебный магический рецепт. Но оно все высыпалось, и эта печка, она дымела, как паровоз со всех щелей. Вот. И, ну, я поехал, купил. Просто заехал и спросил у продавцов, есть для печек какая-то огнеупорная смесь. Они мне показали, вот есть такая, есть какая-то там итальянская, немецкая, за хреновую тучу денег. А я говорю, а вы мне дешевую самую. Вот какой-то огонек там мне предложили. И ничего, и ничего. Отлично все. Не знаю. Тут еще вопрос сверху над домом дымоход кирпичный. Там, смотрю, швы в дымоходе тоже уже повысыпалось все. У меня есть еще мысля, может лучше это использовать для дымохода, там кирпичи эти, кладку, ну и так дальше. Ну, в общем, вот так вот. Вот так, как вот сделать огнеупорную смесь, поехать и купить. И все, неважно какой фирмы, просто они продаются, нахрена их делать. Можно и по интернету найти, заказать.
доставку, да и все. Все, если я вас спас с вашим сложным вопросом, хороший такой палец поставьте. Если я вам чепухи наговорил, то хреновый палец поставьте. Тогда все, пока.